Шма Исраэль, Адонай, Элохейну, Адонай, Эхад. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На экране большом вспыхивают лампы света, в сердце большом горит огонь света. Каждый миг пылает костер, человек прыгает прямо туда, огонь поднимается, душа прямо туда, небеса. Каждый раз сияет этот свет, и горит сердце одно на всех, и взывает к Богу этот свет, в первый источник прорваться за всех. Не спеши туда, выдержит ли вся твоя судьба. Ты же человека не простил одного, ты не сможешь подняться легко. Но кого я не простил? Только сам себя. А пока не простишь себя, не поймешь, тебя высшая сила вела. Если обвиняешь себя, значит нет пути наверх, значит думаешь, решал ты, а не высший свет в тебе за всех. Каждый раз, совершая ошибку ту же, ты жалеешь себя, обижаешь себя, все время жалуешься на себя, все время иллюзию создаешь, что можешь пройти, и обещаешь, но прерываешь обещанием свои пути. Даже если блинедер говоришь, все равно это обман. Нету обмана, когда замолкаешь навсегда, и здесь, и там, когда только молчишь и даешь Богу сотворить все миры прямо в тебе, чтобы ты мог жить, как все, везде. Как же мне тебя изменить, человек? Ты все время смотришь не туда, а на себя. Ты притягиваешь там, где ты боишься. И заранее наперед боясь, организуешь этот страх, как тьма. Это реализация твоя, это выбор твой, но не сейчас. Сейчас голосуй за Бога в тебе, исчезни в молчание, и Бог поможет тебе опять. Шма Исраэль, Адонай Элохейну, Адонай Эхад. Шма Исраэль.